лепешки в честь Дня Победы и вообще просто. А просто некоторые спят еще. Все-таки шаман мне нравится, хотя он неоднозначный. Бьется в груди наша вечная память. Между нами станем герой России, останемся в сердце до конца. Не, он прикольный. Вечная память между нами станем герои России, останутся в наших сердцах до конца. Молодец. В общем, с Днем Победы, товарищи. Вот лепёшки.